Каждый из этих только что вылупившихся детенышей морской черепахи меньше, чем ладонь ребенка. Тем не менее, они собираются предпринять путешествие, которое продлится в течение десятилетий и охватит расстояние в 1000 миль. Это странствие богато свидетельствами цели и дизайна. После того, как черепахи инстинктивно, очень быстро пересекут пляж, они будут плыть почти без остановок следующие 48 часов, пытаясь избежать встречи с хищными птицами, крабами и рыбой, плавающей вдоль берега. Но сиюминутное выживание не единственная их цель. В течение первых 2 дней они проделают важнейшую подготовку к тому, чтобы провести остаток своей жизни в открытом море. Плавание в открытом океане совсем непростое дело. Поэтому с момента вылупления в голове черепахи запрограммированы элементы, которые рассказывают ей не только о том, что ей нужно знать, но и о местах, куда ей необходимо отправиться автоматически. Это здесь. Это находится в системе. Морские черепахи мигрируют через Атлантический, Тихий и Индийские океаны обычно в одиночку и без помощи заметных визуальных ориентиров. Для навигации они полагаются на биологический механизм, предназначенный для взаимодействия с невидимым экраном, который окружает нашу Землю. Наша планета постоянно бомбардируется высокоэнергетическими частицами, которые испускает Солнце. Мы защищены от этого смертельного потока магнитным полем, которое простирается более чем на 60 тысяч километров в космос. Это явление можно сравнить с огромным магнитом, силовые линии которого устремляются вверх из южного полушария и охватывают всю Землю. Каждая линия проходит через определенную точку на поверхности Земли под определенным углом и с определенной интенсивностью. Магнитное поле является самым сильным на полюсах и самым слабым на экваторе. Все они создают четкую картину, которую можно изобразить в виде координат широты и долготы любой точки на планете. Мы думаем, что с момента вылупления они могут фиксировать магнитные поля. Они способны определять как интенсивность магнитного поля, так и угол наклона силовых линий для конкретного места гнездования с определенными значениями широты и долготы. Как только черепаха зафиксирует геомагнитные координаты места своего рождения, она начинает путешествие, которое приведет к местам, где она будет кормиться на протяжении всей своей жизни. Например, для черепахи, родившейся в Коста-Рике, этот домашний ареал может быть коралловым рифом в Доминиканской республике, более чем в 1600 километрах от места рождения. По мере того, как детеныш проплывает через Карибский бассейн, он продолжает фиксировать серии координат на магнитной карте, унаследованной от рождения и хранящейся у него в мозгу. С того момента, как черепахи попадают в воду, они воспринимают магнитные поля во время плавания. Таким образом, они, несомненно, запоминают путевые точки вдоль линии своего дрейфа в течение первых 2 лет или около того. И это те путевые точки, которые, по сути, они будут использовать в обратном порядке, когда покинут места кормежки 15, 18, 25 лет спустя, чтобы вернуться в места гнездования. Развитие молодой черепахи от вылупившегося детеныша до молодой особи включает в себя все большую зависимость от множества внутренних компасов, встроенных в ее голову. Микроскопические клетки, обогащенные кристаллами магнетита, реагируют на магнитное поле Земли, ориентируясь в направлении на север. Это крошечный магнит. И, что характерно для магнетита,
он будет ориентироваться как стрелка компаса. Он указывает им направление движения и сообщает им, где они находятся в данный момент. Так им нужно знать, в каком направлении они движутся. Но они также должны знать, где они находятся в любой момент своего путешествия. После того, как черепаха попадает в места кормежки, довольно часто она остается там 10 и более лет, пока не достигнет зрелости. В зависимости от вида, взрослая черепаха может весить от 35 килограмм до 1 тонны. И когда черепаха готова к размножению, она берет курс на побережье, где родилась. На протяжении всего обратного пути черепаха снова будет полагаться на свой внутренний компас и карту. Чтобы найти дорогу домой, черепаха следует координатам, которые она запечатлела в начале, годами ранее, но на этот раз в обратном порядке. Затем, когда черепаха добирается до суши, она определяет конкретное местоположение своего родного пляжа с помощью другого навигационного средства – своего обоняния. Черепахи на самом деле могут распознавать определенные метки, то есть химические вещества в воде, которые, возможно, попали туда с побережья гнездования, молекулы ила или отложений. Они должны были где-то зафиксировать эту информацию, но затем, когда для них после 25 лет приходит пора вернуться на побережье гнездования, наступает тот самый момент, когда эта информация должна вернуться в мозг и сказать: «Хорошо, вспомни эти запахи, вспомни эти молекулы 25 или 30-летней давности, и сейчас самое время задуматься об этом и начать искать эти сигналы». И это может быть еще одним средством для черепах, по мере их приближения к побережью гнездования, распознать, что они находятся в правильном месте. Каждый год это зрелище разыгрывается на тропических побережьях по всему миру. Одна за другой взрослые самки выползают из океана на берег, где они появились на свет. Они будут выкапывать гнезда и каждая откладывать сотни яиц, затем вновь возвращаться в море, чтобы следовать внутренней карте обратно в свои места кормежки, согласно миграционному циклу, который они повторяют десятки раз в течение следующего полувека. Как ученому мне нравится задавать вопросы о причудливо сконструированных системах и искать ответы на них, пока мы не придем к какому-то выводу. Всю эту идею миграции на тысячи километров через открытый океан очень трудно вообразить. Но черепахи, тем не менее, находят свой путь иногда с точностью до нескольких метров от того места, где находится их место гнездования.